мает или покрыто вечной мерзлотой. Таяние мерзлоты, оно опасно для инфраструктуры, которая, как мы знаем, активно развивается на наших северных территориях. Ну и, конечно, это, наверное, основная угроза для миллионов россиян, которые проживают на территории распространения вечной мерзлоты. Якутия является, как мы знаем, тоже крупнейшим регионом России, Российской Федерации, которая входит в состав арктической зоны. Вся территория республики расположена в зоне вечной мерзлоты, которая имеет самую большую мощность в мире. Таяние вечной мерзлоты – это серьезная экологическая проблема для всех арктических регионов. Якутия на сегодня является единственным регионом России, которая в 2018 году приняла закон об охране вечной мерзлоты. В Якутии изучением вечной мерзлоты занимается отраслевой институт Сибирского отделения Российской академии наук, это институт мерзлотоведения имени Павла Ивановича Мельникова. Кроме этого, республикой разрабатывается проект закона, федерального уже закона, о рациональном использовании и охране вечной мерзлоты. Сейчас у нас еще пока есть шанс сломить или изменить сложившуюся ситуацию и предотвратить губительные последствия изменения климата. Таким образом, я думаю, что проведение нашего стола в рамках 8-го Конгресса местных и региональных властей Евразии является особенно актуальной. Основная задача нашего круглого стола – это, конечно, привлечь внимание к проблеме изменения климата и поиска совместных решений по ее решению, совместных действий по ее решению. Сейчас разрешите представить вам наших уважаемых спикеров. Онлайн участвует Елена Димитровна. Это вице-президент Международного совета по сохранению памятников и достопримечательностей мест Болгария. Михаил Николаевич Железняк, здесь. Это директор Института мерзлотоведения Сибирского отделения Российской академии наук, доктор геолого-минералогических наук. Дафлат Хаджа Этим, генеральный консул Республики Таджикистан в городе Новосибирске. Андерс Оскал, он участвует тоже онлайн, это генеральный секретарь Ассоциации оленеводов мира. Кюне Риволина Такасаева, здесь тоже она в студии, это профессор Варшавского университета, кандидат психологических наук. Лена Степановна Иванова, она будет участвовать онлайн, это глава муниципального района Оленевский и Янкийский национальный район. Кроме этого, к нам присоединится Елена Бони, это представитель глобальной сети местной власти за устойчивость. Поэтому предлагаю приступить к работе. Хочу напомнить, что для спикеров режим выступления ограничен 7 минутами, поэтому прошу вас поддерживать этот режим. У нас всего час на работу нашего круглого стола. Кроме этого, после выступления спикеров будет проведен опрос на онлайн-платформе Menti.com, на которой отводится 10 минут, вопросы будут задаваться через экран. Они подготовлены нашими казанскими коллегами. Ну, прошу начать работу. Елена Димитровна, прошу вам слово. Есть связь? Yes. Да. Звука нет. Есть звук. Вы меня слышите? Или нет? Окей. Do you hear me? Вы слышите меня? Yes, of course. Yes, okay. I cannot share my screen. Will you share the screen? Показать свою презентацию. My presentation? Пожалуйста, можете показать мою презентацию? Можно? У меня нет доступа к показу презентации. Okay, I'm not going to wait for the screen. I hope it comes. I will start. I will start by saying good morning and good afternoon. I'm speaking from Bulgaria. It's morning here. Thank you. And first, I want to say thank you to the organizers of this important forum, the 8th Eurasian Local and Regional Governments Congress. Thank you for inviting ICOMOS, the International Council on Monuments and Sites, to join in the debate.
ICOMOS is an expert organization uniting 10,000 experts in the field of conservation and protection of monuments from 150 countries and with 28 international scientific committees. I'm going to use my 7 minutes to briefly speak about culture and cultural heritage in facing climate change challenges. I don't know who is going to change the slides. And I'm going to speak today as a member of ICOMOS working group on sustainable development goals. Climate change is a global challenge of the present day, but it has many faces and brings specific challenges to different places and communities. According to a broad definition adopted by ICOMOS, culture encompasses the living characteristics and values of a community, as well as those that have survived from the past. Thus, culture provides a frame of all our action, individual or collective one. From a cultural point of view, we need today, when facing and discussing climate change, to rethink our development strategies and planning approaches, but also and before all, our lifestyles, behavioral modes, and attitudes, our relationships within society and as societies with nature. Next, please. Next slide. Cultural heritage is today broadly valued and protected for keeping the traces and memories of the past. But we in ICOMOS believe that it has a far bigger capacity and far more things to do today. So I'm going to briefly present a new document which has been released worldwide in March 2021, and which is entitled Heritage and Sustainable Development Goals, Policy Guidance for Heritage and Development Actors. The document draws upon the global scientific expertise of ICOMOS and aims to demonstrate the potential of harnessing heritage to assist in achieving sustainable development. It provides practical and methodological guidance to ICOMOS members, heritage professionals, but also to development actors by illustrating many ways in which heritage can be integrated into larger strategies of building a sustainable future. So it translates policy to real examples through case studies from all over the world. Next slide, please. What has been done actually is by, in line with the 5 Ps underlying the 2030 agenda: people, planet, prosperity, peace, and partnership, and the interrelated nature of the Sustainable Development Goals, the document is a call to mobilize the knowledge and resources transmitted through heritage to achieve the well-being of people, a culture-nature approach, and landscape-based solutions to achieve the well-being of the planet. The shared resources embodied in heritage to achieve prosperity of communities. The connecting power of heritage for social cohesion and dialogue to achieve peace within and among societies. The shared medium of heritage and its connections with all aspects of human life. The connecting power to create for social cohesion and dialogue to achieve peace within and among societies. The shared medium of heritage. There has been also an explicit message in the document on Sustainable Development Goal 13, which is climate action. And it is about harnessing cultural heritage to enhance the adaptive and transformative capacity of communities for climate action. Sustainable Development Goal 13, which is climate. There are several key messages about harnessing to include heritage in climate change mitigation and adaptation planning and strategy.
to recognize and use appropriate heritage-based techniques, knowledge, and social organization to strengthen resilience, to promote the active participation of indigenous people in combating climate change and preserving biodiversity, to identify and promote the use of local resources and heritage-based techniques and knowledge, acknowledging the adaptability of many heritage technologies for current climate action responses, to identify and promote the use of local resources and heritage-based techniques and knowledge, acknowledging the adaptability. And as I already mentioned, each one of these issues, of these goals, is supported by a case study. So the case study supporting the recommendations on climate action, next slide, I already mentioned each one of these is about communicating climate urgency through cultural heritage, and it is about a project, a global project named Heritage on the Edge, which presents a call for global climate action using iconic and emotive heritage places to encourage meaningful global change. It is a global project linking global and local by contextualizing climate impacts and responses in various sites, focusing on place-based examples in adaptation and mitigation. It promotes good practice and the importance by contextualizing climate impacts and responses in various sites, focusing on what is important here are the cross-cutting themes that have been explored and the importance by contextualizing climate impacts and responses, the need for new tools and methodologies, and what is important, climate change as an existing threat multiplier in complex landscape, the issues of climate justice and the ongoing impact of climate changes on local communities. Climate change as an existing threat multiplier in complex landscape. And to conclude, the issues of climate justice and the ongoing impact cultural heritage, tangible and intangible, is fundamental to addressing the United Nations Sustainable Development Goals. Yet, it links to the goals need to be outlined and activated in order to enhance the adaptive and transformative capacity of communities to build resilience against climate change. It links to the goals need to be outlined, integrating cultural dimensions of heritage in policies addressing climate change will support the development and implementation of people-centered holistic approaches, integrated human and natural adaptation strategies, and place-based solutions which are sensitive to local culture and values. And saying thank you, I would say that we are looking forward to partnership and collaboration in this field. Thank you. Спасибо большое, Елена, за ваше выступление. Предельно ясно и на самом деле очень нужный, мне кажется, закон. Хочу дополнить немножко, что ИКОМОС – это Международный совет по памятникам и достопримечательным местам. Это крупнейшая на сегодня неправительственная организация, которая, мне кажется, занимается вопросами как раз сохранением культурного наследия. Она имеет статус экспертной организации при ЮНЕСКО. Штаб-квартира находится в Париже, и очень отрадно, что у нас с вами, мы знаем, в республике действует департамент также по охране памятников культурного наследия. И думаю, что в рамках вашего выступления, принятия данного закона, мы найдем как минимум взаимный интерес, а возможно, так как мы имеем филиал данной организации у нас в России, то к данной работе Россия будет подключена в полной мере. Спасибо вам еще раз. Спасибо. А сейчас я хочу предоставить слово Михаилу Николаевичу Железняку. Это директор нашего института межзлатоведения, доктор геологических наук. Прошу вас, Михаил Николаевич.
Да, презентацию, пожалуйста, включите. Добрый день, уважаемые коллеги, участники Конгресса, столь замечательного Конгресса, который рассматривает, как же жить в различных изменениях нашей природной среды. Я хочу сразу же сказать о том, что, конечно же, изменения климата были, будут в дальнейшем. Никуда мы от этого не уйдем. Нам просто нужно увидеть, как подходить, прогнозировать эти изменения климата и научиться жить, научиться строить при тех изменениях, которые есть. Природная среда, она всегда изменялась под воздействием многих ряда факторов. Следующий слайд, пожалуйста. Но сегодня у меня и будет доклад, посвященный северным территориям, и как раз насколько же влияет, наверное, изменение климата и к чему приводит это по отношению к мерзлым породам. Но, несомненно, вот в северных регионах у нас одной из особенностей является это холодный климат и, конечно, наличие многолетней мерзлоты, которая, в свою очередь, позволяет существовать тем или иным видам сообществ живых организмов. И, конечно, наличие льда в горных породах, такого минерала, который очень интенсивно под воздействием изменений тепловых условий может менять свое состояние, превращая в жидкое состояние, твердое состояние. Это, конечно, существенно оказывает влияние на всю инфраструктуру, в том числе и на деятельность людей. Следующий слайд. Ну вот при современном распространении многолетних мерзлых пород, вот видите, все, что синим и зеленым вот на правом снимке, это на территории России, и вот фиолетовым это на территории нашего земного шара. Следующий слайд. Ну, вот сама по себе залегание многолетних мерзлых пород, вот там на первом слайде мы говорили, мощность ее достигает вот определенные 1170 метров, это самая глубокая мерзлая толща обнаруженная, но тем не менее вот распространение и характер мерзлоты, он у нас зависит от ряда факторов, и вот здесь синим показаны не определенные, а характер залегания многолетних мерзлых пород в толще горных пород. Следующий слайд. Но мы обратили внимание на то, что основная особенность – это наличие льда. Я вам хочу показать несколько слайдов, чтобы вы реально посмотрели и увидели, что же у нас с вами под ногами, на чем мы с вами строим, на чем мы живем и где для этих территорий могут существовать какие-либо угрозы. Вот это ледовые комплексы. Следующий слайд – это арктического побережья. Это вот то, что происходит при вытаивании ледового комплекса. Он вытаивает и под воздействием термоабразионных процессов, и под воздействием, конечно же, изменений климата. Следующий слайд. Это вот подземные льды у нас с вами в Центральной Якутии, где мы сейчас с вами находимся. Вы видите вот залегание и повторно-жильных, и пластовых льдов, которые распространены очень широко на нашей территории. Я дальше покажу следующий слайд. Это криогенные текстуры межглинистых пластов льда. Я просто еще раз хочу показать, какие ледовые комплексы существуют. Следующий слайд. Это вот клиновидные льды. Видите, они могут распространяться клином. Рядом это талые породы. При любых изменениях, конечно, деформационные свойства и просадки, они совершенно различны на территориях. Следующий слайд. Это вот то, что происходит при вытаивании подземных льдов, вот таких клиновидных льдов. Следующий слайд. Это вот та форма рельефа. 45 лет нужно было, чтобы преобразить пашню, на которой сеяли, вот в такой элемент рельефа. Следующий слайд. Это тоже термосуфазионные процессы, которые происходят при изменении характера, изменении подземных вод и так далее. А вот следующий слайд – это карта распространения ледового комплекса. То есть вот у нас с вами на территории Якутии вот все, что синим, темно-синим, это те горные породы, в которых содержится лед. И, конечно, условия строительства, и условия эксплуатации, и условия понимания и контроля, оно должно быть совершенно различное. Следующий слайд. Включите его. Ну вот это просто картиночка, которая показывает, а что происходит с мерзлыми породами. Понимаете, с крупнообломочными, с песчаными. Они превращаются, то есть под воздействием изменений, сами можете это представить. Следующий слайд. Дайте еще раз. Следующий слайд. А вот у нас с вами динамика, как изменяется климат, или вот здесь не климат, а как изменяется температура воздуха, вот только у нас с вами на территории Якутии. Это не говорит о том, что есть какая-то четко выраженная широтная зональность. Она связана, как и все любые факторы, с широтной зональностью, с высотной поясностью. И вот темным закрашены это наиболее интенсивные
области понижения температуры за последние 45 лет, которые достигают 3 градусов. Вот среднегодовая температура вот в этих регионах, она повысилась за 45 лет на 3 градуса. Что это такое? Следующий слайд. Это не говорит, что везде, вот в этих регионах совершенно одинаково будет изменяться мерзлота, верхняя граница, протаивать, увеличится глубина сезонного протаивания. Вот если мы обратимся к господину факту, то мы с вами совершенно четко, вот на первой картинке видим, а как же изменяется глубина сезонного протаивания. Это вот от чего зависит устойчивость наших инженерных сооружений в Якутске, в тех же свайных фундаментах. Вот показано, что в некоторых условиях или в некоторых литологических особенностей, или будем говорить ландшафтных условиях, эта глубина изменяется в эти 50 лет, когда у нас изменилась температура на 3 градуса, о чем я говорил. Вот она в некоторых ландшафтах имеет явно выраженный тренд к повышению глубины сезонного протаивания, а некоторые типы ландшафта просто не прореагировали на эти 50 лет. Ну, на это есть ряд объяснений, это связано и со снегопереносом и так далее. А вот дальше есть на другом снимке показана межгодовая изменчивость глубины, температуры пород на глубине 10 метров в различных регионах. Тут начиная от Чукотки, Центральной Якутии. Она тоже везде разная. То есть это не говорит, что это впрямую связано с изменением климата. Это процесс более сложный. Следующий слайд. Ну, это вот динамика термокарста в Центральной Якутии, как происходит изменение термокарста. А вот на нижнем снимочке показано, как изменялась температура на глубине 3,2 метра. Это метеорологические данные метеорологической станции. Следующий слайд. Это вот те криогенные явления в ледовом комплексе. Это вот знаменитый Батагайский провал, который происходит, конечно, под воздействием изменений, климатических изменений и других особенностей. Следующий слайд. Ну, конечно, вот если говорить, то криолитозона и льдонасыщенная криолитозона – это особая среда. И, конечно же, если мы говорим об устойчивом развитии, нам нужно это понимать, нам нужно контролировать, строить и жить можно везде, учитывая все эти особенности. Следующий слайд. Я хочу показать, вот от чего же зависит устойчивость наших инженерных сооружений. Вот здесь выделено 5 факторов, от которых, 5 особенностей от которых. Ну вот, и, конечно же, это выделено вот синим, то, что проектными решениями. То есть мы привыкли пользоваться какие-то проектные решения для мерзлоты, и мы их одинаково для различных грунтов применяем. Этого делать не надо. Нужно уже научиться правильно строить, понимать проектные решения и знать ту атмосферу. Ну и последнее, конечно, не последнее, а вот... Четвертый такой пунктик, там показано, вот изменение состояния инженерно-геологических условий. Мы с вами забыли о том, что мы строим с вами не на 3 года, а прогноз, достоверный прогноз изменений геокриологических условий, в том числе инженерно-геологических условиях, развития процессов, он должен быть адекватен и опираться на фактический материал, который получится. Следующий слайд. Ну вот здесь я хотел показать строительство совершенно новых поселков, вот у нас в Чурапчинском районе, где явно... И показывали, и говорили, развиты подземные такие повторно-жильные льды. И вот что произошло, когда построили поселок. Дом есть, красивый дом. Но как к нему подъезжать, как там жить и как строить, это совершенно другой вопрос. Следующий слайд. Это вот некоторые картинки, которые связаны с погружными нефтепроводами и газопроводами в Западной Сибири. То есть они всплыли все. Изменяется глубина сезонного протаивания, рассчитанные моменты и газопроводы. Все эти газопроводы – это подземные, бывшие подземные газопроводы и нефтепроводы. Следующий слайд. Ну, это деформации на дорогах, которые нам всем знакомы. Это тоже, вот эти деформации связаны сугубо с криогенными процессами, то есть с неправильными проектными решениями или отсутствиями контроля и так далее. Следующий слайд. Ну и я хотел очень показать такие цифры, совершенно новые цифры. Вот очень большая команда межлотоведов провела оценку о том, какой же, вот, ну, будем говорить, экономический ущерб может быть нанесен вот до 50-го года вот в связи с устойчивостью тех инженерных сооружений, которые есть только в арктической зоне. Вот он примерно оценивается около 5-7 триллионов рублей. Если мы с вами не предпримем определенные, даже превентивные мероприятия и научимся контролировать. Здесь вот
Одной из таких систем, о которой сейчас очень много дискутируется и ведется, это создание системы государственного мониторинга, как его называют, вечной мерзлоты, но это не подразумевает сугубо мерзлоту, которая находится в природных условиях. Это и комплекс геотехнического и природного мониторинга. Местам это крупнейшее на сегодня. Что необходимо? Вот буквально, что нужно сделать? Первое, это, конечно же, продолжение, делать уже анализ, изучение взаимосвязи климата и мерзлота. Вот она не идентична. И иллюзии того, что мы узнаем, как меняется температура, и мы будем прогнозировать с вами мерзлоту и деградацию мерзлоты, это абсурд полный. Необходимо районирование территории, чего у нас нет для различных типов строительства. И это делать нужно, и наработки эти существуют. Это повышение, конечно, качества инженерных изысканий, которые в последние 10 лет упали просто на колени. Из-за этого проектные решения не могут осуществлять свои полные функции. Это делать нужно. Это вот отсутствие анализа и состояния. То есть введение научного сопровождения. Не надо бояться, что у нас шагнула далеко наука. Но природная среда у нас очень многообразная, поэтому там очень много загадок. И вот этот симбиоз, он должен позволить нам дальше жить. Следующий слайд. Заканчиваем. И вот создание системы контроля за состоянием инженерно-геологических условий – это необходимость, которая сегодня есть. Как бы мы с вами ни хотели, без этого, не контролируя этой ситуации, а изменение теплового влажностного режима позволяет нам не доводить до состояния деформации здания и сооружения. Это вообще отдельная эпопея, это лесные массивы таежной зоны. Их сейчас вот в периоды потепления, я думаю, что мы с вами доживем до периода похолодания. Лично у меня в этом нет никакого сомнения, потому что я не вижу глобального там столетнего сейчас потепления климата. Я считаю, что это такой же цикл 50 лет. Но это опять же точка зрения моя. И дальше совершенствование законодательной базы. Я хочу сказать, что, конечно, республики сделали колоссальный. Если 3 года назад на это в России смотрели где-то с улыбкой, там где-то понимали, то сейчас в России уже второй раз обсуждают, как вести другой закон. Я хочу сказать, что вот тогда он будет работать в республике для северных. 3 года назад на это в России смотрели где-то с улыбкой, там где-то. Спасибо большое, Михаил Николаевич, за доклад глобальный. Видим, что Институт мерзлотоведения, кроме научных исследований, кроме того, что ему был наработан определенный базис, он готов к тем вызовам, которые нам предоставляет на сегодня существующий климат, существующие проблемы, готов к инженерным решениям и научному сопровождению и многим другим вещам. Теперь мы видим, что с точки зрения инженерии мы можем решать эти проблемы устойчиво. Он готов. Мы должны помнить, что вот я говорил в начале, что климат, инфраструктуры определенно выражает и те процессы, которые происходят совсем недавно. Теперь мы видим, была авария в Норильске, даже и сколько там сотни тонн топлива вытекло. Мы понимаем, что те здания, которые мы сегодня нормативно строим на 50-70 лет, по факту могут поставить 20-30 лет. Это реальные угрозы, которые вызваны этими изменениями, поэтому еще раз спасибо. Я думаю, что научные рекомендации, которые сегодня слышали с Михаилом Николаевичем, вспомнили 70 лет, по факту воплощены в жизнь и использованы нашими структурами, которые занимаются различными строительством и эксплуатацией. А теперь попрошу идти вам слово. Михаил Николаевич, спасибо большое. Уважаемые участники Конгресса, дорогие друзья, согласуя свою программу прикрытия рабочих я получил приглашение участвовать в работе Конгресса и ознакомился с программой Конгресса, и я согласился участвовать в его работе, поближе узнать о тех проблемах, которые беспокоят его участников, что он даст членам этой организации. Вчера мы участвовали на работе Конгресса. Действительно, это та площадка, где его участники говорят о своих проблемах, обмениваются мнениями, вместе ищут решения имеющих вопросов. Действительно, сегодня имеется много проблем, которые в нынешнее время нам владельцы их не решают. Одним из таких проблем для решения, которые необходимо совместно усилия всех стран, является тема сегодняшнего стола. Я хотел бы выразить признательность организаторам данного мероприятия, что важно условия изменения климата сегодня для всех стран нашей планеты. У нас имеются такие же проблемы, как экологические. Поскольку вы знаете, в нашем мире находится огромный запас
свои запасы ледников, поэтому эта тема для нас важна. Проводятся определенные работы нашими учеными долгие годы и проводятся руководством республики большие работы на мировом уровне, на региональном уровне. Но все-таки проблема есть, и его нам в отдельности не решат. Поэтому я, используя панель вашего мероприятия, хотел бы еще раз, как сказал уважаемый модератор, обратить внимание участников и тем самым сообщества на имеющиеся наши экологические природные проблемы. Касаемо темы нашего круглого стола, хотел бы отметить, что изменение климата вносит коррективы в повседневную жизнь народов в многих странах, прежде всего за счет воздействия на водные ресурсы. В контексте изменения климата и его последствий на водообеспеченность планеты необходимо отметить, что при существующем сценарии изменения климата десятилетия в некоторых засушливых и полузасушливых местах приведет к перемещению от 24 до 700 миллионов человек. И согласно прогнозам, обстроить нехватку воды в регионах, уже испытывающих нехватку воды, к 2050 году количество людей, подвергающих риску наводнения, увеличится с нынешнего уровня до 1,2 и 1,6 миллиардов человек. По данным Организации Объединенных Наций, число населения мира, проживающего в районах, потенциально испытывающих острую нехватку воды, с 1,9 миллиардов человек 2010 года в 2050 году увеличится до 2,7-3,2 миллиардов человек. И основной причиной, которая послужит интенсивное таяние ледников и последствия глобального потепления. Ледники, тесно связанные с экосистемами, и их изменения нарушают и оказывают негативное воздействие на окружающую среду, и как следствие на социально-экономическую ситуацию в различных регионах мира. Учитывая это, что ледники – это основная часть пресных водных ресурсов, без их сохранения проблемы водных ресурсов будут только усугубляться. Ледники играют стабилизирующую роль в естественном гидрологическом режиме рек. Например, в жаркие засушливые годы доля ледникового стока для рек Центральной Азии с 10-20% возрастает до 70%, тем самым играя огромную роль по водообеспечению региона. К сожалению, в последние десятилетия наблюдается ускорение таяния льда в различных точках планеты. Значительные изменения происходят также и на континентальных ледниках. Схожая ситуация складывается и на ледниках по миру. Наглядным примером является таяние самого крупного в мире континентального ледника Фетченко в Таджикистане, протяженность которого составляет более 75 километров. Исследования показывают, что только за последние 70-80 лет ледник Фетченко отступил более чем на 1 километр, а его площадь сократилась на 44 квадратных километра. Более того, он потерял в объеме более 15 кубических километров. Между тем, средняя скорость отступания языка ледника составляет 16 метров в год. Ледники – это основной ресурс пресных вод как в Центральной Азии в целом, так и в Республике Таджикистан. В частности, при этом в Республике Таджикистан формируется около 60% водных ресурсов Центральной Азии. В прошлом столетии в Таджикистане насчитывалось более 14 тысяч ледников, более 1 тысячи из которых полностью растаялся за этот период из-за влияния изменения климата. Объем массы ледников в стране за относительно небольшой период сократился почти на треть. Очевидно, что в средней и долгосрочной перспективе эта тенденция может иметь весьма драматические последствия для региона. Одновременно изменение климата привело к увеличению таких стихийных гидрометеорологических явлений, как наводнение, засуха, оползни и лавины. Стихийные бедствия ежегодно наносят колоссальный ущерб экономике и окружающей среде, подрывая усилия по достижению устойчивого развития в Республике Таджикистан и других стран региона. Талия ледниковой воды обеспечивает саму возможность существования сложившейся в Центральной Азии системы орошаемого земледелия. А прогнозируемое исчезновение подавляющего большинства ледников к концу столетия может резко обострить проблемы водой и продовольственной безопасности в этом регионе.
Обеспеченность водой на душу населения в Центральной Азии, по сравнению с которой половиной прошлого столетия, уменьшилась на более чем в 4 раза. Проводимые десятилетиями таджикскими учеными исследования не оставляют сомнений в том, что общим трендом изменения ледников за последние 60 лет является сокращение. При этом темпы деградации ледников в Центральной Азии один из наибольших в мире. За последние 60 лет ледники внешних хребтов города Центральной Азии, Тянь-Шань, Памира, Алая и Алтая сократились со средним темпом от 0,70 до 0,76%. В год по площади около 1% по объему. При таком темпе подавляющая часть ледников региона может полностью растаяться уже в конце нынешнего столетия. Ускоренное таяние ледников вкупе с ростом использования воды, связанной с ростом населения и развитием экономики региона, может привести к весьма негативным последствиям в вопросе водообеспечения стран региона в ближайшем будущем. С учетом этого Таджикистан в рамках своего трехгодичного председательства в Международном фонде спасения Арала в 2020-2022 годах определил вопрос влияния изменения климата в качестве одного из самых приоритетных. В этом контексте руководство страны предлагает все усилия для привлечения внимания правительств стран региона и мирового сообщества к более активным действиям и принятию неотложных мер в борьбе с этим вызовом. На первой встрече панели высокого уровня по вопросам воды и климата, проходившей с участием генерального секретаря Международной метеорологической организации, глав правительств ряда государств, международные эксперты 3 марта текущего года в режиме видеоконференции, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, охватил основные аспекты вопросов воды и климата. Это тесная взаимосвязь воды и климата, воздействие климата на водные ресурсы, интенсивное таяние ледников вследствие глобального потепления, негативные последствия ускорения таяния ледников вкупе с ростом потребления воды, связанного с ростом населения и развитием экономики. Обеспеченность водой на душу населения в Центральной Азии, угрозы повышения уровня Мирового океана, участившие в стихийных и гидрометеорологических явлениях, сотрудничество и партнерство между странами. В целях принятия необходимых коллективных мер и осуществления действий для защиты ледников от интенсивного таяния по предложению нашей республики и нашего уважаемого президента, который предложил объявить 2025 год Международным годом сохранения ледников и определить дату Всемирного дня защиты ледников. Также в этом контексте лидер Таджикистана вновь напомнил о предложении Таджикистана создать специальный международный фонд по сохранению ледников, создание которого мог бы мобилизовать финансовые ресурсы из различных источников для принятия необходимых действий и реализации задач по сохранению ледников. По нашему мнению, принятие этих инициатив и другие сопутствующие меры дадут нам импульс достичь новому движению на глобальном уровне в целях принятия необходимых коллективных мер и осуществления действий для защиты ледников от интенсивного таяния и исчезновения. Их принятие органично вписывается в русло предпринимаемых ныне в рамках Парижского соглашения мировым сообществом мер по снижению вопросов углекислородного газа в атмосфере и недопущения повышения глобальной температуры. Уважаемые участники, очевидно, что проблемы таяния ледников и стихий, связанные с нею последствий экологического и социально-экономического характера, с каждым годом будут актуализироваться. С учетом этого, надеемся, что усилия международного сообщества в целом и стран и организаций в отдельности, в том числе предложенные нашим республикам инициативы, дадут новый импульс глобальному движению по принятию необходимых коллективных мер. Уважаемые участники, очевидно, что проблемы таяния ледников и стихий, связанные с нею последствий экологического и социально-экономического характера, с каждым годом будут... Спасибо большое, уважаемый генеральный консул. Вот сейчас мы увидели другую сторону медали тех климатических вызовов, тех угроз, которые ведет потепление. Да? И на самом деле здесь видно, что
действительно, как вы правильно сказали, одна страна с этим не справится. Мы находимся в определенных направлениях научных исследований, мы находимся на определенном этапе, каждый из нас. И здесь, безусловно, видно коллаборация, которая возможна как раз с точки зрения научных организаций для того, чтобы в комплексе данную проблему решить. И решить эти проблемы, и уже переходя на конкретные субъективные уровни, на конкретные региональные уровни. Спасибо. Сейчас я попросил бы слово для Андерса Оскала, если он на связи.